Камин, конечно, хотелось бы оставить, потому что в загородном доме камин создает такой уют и тепло. Другое дело, что наш камин выглядит очень мрачно. Он такой темно-серого цвета, выглядит прям как гроб. Хотелось бы, конечно, чтобы он остался, но был более уютный и симпатичный. Мы продолжаем работать в зоне гостиной. Старый неуклюжий камин дизайнер Алексей Лазар решил выложить невесомой зеркальной плиткой с фацетом. Таким образом, грубые очертания камина смягчаются, да и сам он словно растворяется в интерьере. Мы находимся в заключительной стадии облицовки нашего камина фацетной зеркальной плиткой. Фацет – это такой срез грани плитки. Это необходимая вещь для зеркала, потому что это подчеркивает изысканность данного материала.